решил путем мошенничества зарабатывать денежные средства. Что я делал? Я в средствах массовой информации находил статьи о похищенных людях, ДНР, находил номера телефонов, звонил этим людям и говорил, что их не сын, брат, отец, муж находится у нас. Для того, чтобы его увидеть, нужно заплатить деньги. Тогда мы его отпустим. Давал координаты своей банковской карточки. Люди перечисляли деньги на мою карту. После этого я отключал телефон, ломал симку, выкидывал. И все. Я глубоко раскаиваюсь что я совершал такое преступление, что наживался на горе людей.